И толку никакого. Ты ее закрыл? Сейчас открыл. А до этого она была тут закрыта? Да. Блять, а если не видно разницы, зачем платить больше? Угу. То есть, по сути, все это горелка. А там наверху это что такое? Вот там справа, наверху, есть вот такая перемычка. Она, скорее всего, блокирует подъем вверх. Да? Да. А это не может быть какой-нибудь стоп, чтобы типа не навешивать? Нет, это просто